Здесь тайны и легенды у древних камней. Здесь жизнь и кинолента, и все мы на ней. К нам звезды приезжают с открытой душой. Секреты доверяют. Мы там видели семафор сесть. Волшебный детский город, здравствуй, Артек, необычайно дорог, нам всем Артек. Мы счастливы здесь были, тебя мы полюбили. Мы зацелуй горы Ну, забей в гугле, что такое кубрики. У нас есть шлюпка. Мы на ней плаваем. Она вам врет. Мы на ней не плаваем. Мы будем на ней плавать. Не будем мы на ней плавать. Будем. Мы будем плавать на других. Это наша шлюпка. Мы море. У Озерного там рядом есть шлюпки. Вот там вот шлюпки. А это декоративные. Она вам врет, не верьте. Ой. Она скамет. Ладно, я тоже душнила. Я тоже душнила. Я люблю душить. Я тоже люблю душить. И люблю душнил. И душнить. Кто вы вас? Где наш Если бы я знал, как хотел я увидеть свет, и как посчитал бы нужно жить, мечтал. я выбираю ехать домой в Египет. Я выбираю в Поступить Египет в вуз, ехать. пожалуйста. Я выбираю. ехать Хочу в учиться Египет. в вузе с сентября. Выбираю Медитировать. работу, Ура. будущее. Что-то ты не то. Да. Дочь осталась Говорит без одно, диплома. делает другое. Да, вообще ужас. Мы идем на завтрак. Всем отрядом. Все идут кушать. Такой у нас трудный путь. В гору надо подниматься, чтобы покушать. Это Изольда. Всем привет, это мой влог, я захотела этот канал. И сейчас мы идем в столовую. Я не знаю, что у нас будет на завтрак, но погода хорошая, я устала идти по этим горам. будет омлет. Омлет, мне кажется, не будет омлет. Ой, главное, чтобы не молочный суп. Почему мы поднимаемся со стороны полевого? Это очень странно. В этом году все странно. По лестнице по вон той спускаться нельзя. Перед едой надо помыть руки, короче. Всегда обязательно. И девочкам нужно собрать волосы. Сначала на раздачу идут девочки. И у нас, по-моему, все вперемешку. Ох уж эти блогеры. Да. Везде понаехали блогеры. Ну вот именно узбекские блогеры, да? Сейчас. Почему? Нам тоже это интересно. Нас выгнали со столовой полевого. Мы идем в свою столовую, что как бы логично. Вот, собственно говоря, лесная раздача. Вот это уже по-нашему. Ой, Маша! Маш, привет! Как ты? У меня это... Вау! Леха, ошалеть! Приятно аппетита. Что с носом? А? Что на носу у тебя? Где? Ну, вот прям здесь вот так вот. А, все, убрал, молодец. Я не знаю, кто это. Другой кого-то. А, это ж ты, это же Иван. Это Иван. Это Иван. О, это Федя. Федь, привет. Привет, Федя. Остальных я не знаю. Короче, мем. Мы теперь выходим, чтобы ждать на улице. Ура, мы первыми пойдем кушать. Завтрак сегодня, завтрак у нас. Сейчас будем говорить приятного аппетита самым пунктуальным вожатым, потому что мы ждали ее минут 20, хотя она обещала прийти в 7:20, а пришла в 7:40, наверное, или 7:50. Спасибо! Самый пунктуальный вожатый 13-го отряда, приятного аппетита! Всем приятного аппетита! Выдали книжки морской флотилии, по ним мы будем учиться и проводить битву. Кто капитан? Хочешь быть уходим все сюда? Кто не капитан? Где семафор? Где семафор? А, вот. Это семафор, это буковки. Тут написано Артек. Говорить я много не буду.
Ох, идем на флотилию все вместе. Он посеял Панаму морской флотилии, поэтому носит свою туристическую. Ну и ну вывернул, так что все нормально. Спускаемся. Ух ты, какой крутой спуск. Немножко страшно. Туротряд готовится к своим делам. Я не знаю, туротряд какого лагеря. Мы почему-то в Озерном это все делаем. Ну ладно. Вон там Басик, вон Адалары, а вот море, вот Ангелина. Уточка. Там уточка плывет. Мам, привет, это я. Жив, здоров, счастлив просто. Ты не поверишь, но я моряк, открывший перепелиный остров, где шлюпки словно киты важно режут волны морские. Я не знаю, поймешь ли ты, но здесь все ребята крутые такие. Здесь чайки кричат, можно быть таким воздушным здесь. На моих плечах солнце танцует, когда ему скучно. Я с утра беру весло и выпускаю. Только что у нас прошло профильное занятие. Мы выучили шлюпку, команды. Скоро погребем куда-нибудь. Я лично домой поплыву. Ха-ха. Вот книжечка, там все написано. Водичка. Юный блогер, да? В кармане миллион историй и бело-голубое небо на груди и 3 недели счастья впереди. А в Артеке снова дети соберутся они обедать. Мы обедаем. Всех больше, у меня суп рыбный. И вот макарошечки. Был абсолют, я поспала случайно. Не хотела, я поспала, короче, надо было. Я поспала, да. Руку вверх. Там, короче, все. Это типа костровая. Мы едем в Суксу отрядом. И все рядом. Все счастливы. Да. Вы что, не замечали, что мы очень улыбчивые, счастливые ребята? О, там море. Там дельфинов видно. Вон там дельфины где-то. Вон дельфины. А? Ты умеешь плов готовить? Нет. Нет? Ты при этом узбечка? Я не узбечка, я русская. Молодец. Вот приготовишь, значит. В столовой придешь, скажешь. Нельзя готовить, а то тебе расстрел. Почему до сих пор нет отряд с направлением поваров? Был какой-то здесь поварской, я видел, у нас кухонный отряд был. Вау. Кухонный войны, я смотрел по телеку. В столовой как раз показывали. А, это я знаю, да. Это Суксу, короче, дворец. Переводится как холодная вода с татарского. Вот так. Большой дворец. Тут куча зелененьких сейчас. Что за заварушка? Вы давно вам говорили, что вы лучшие? Вероника заплакала. Наша. Ника! Начну.
Ну ты даешь. А теперь знаешь, смотри. Сейчас. Чё? Ну ладно. О май гад. О май гад! За вечный бред какой-то. Ванёк, снимай медузу. Синхронно, синхронно, боже, какие же они синхронные. У Тохи этот медуза. Где? Покажи. Вау! Знаешь, Тахир, вот так сделай. Вот так сделай. Сожми ее в пальцах. Убей. Дай мне, короче. Только не швыряться, нельзя швыряться медузами. А где она? Я потеряла. Забыла показать сегодняшний ужин. Подведем итоги этого вечера. Вот этого египетского мальчика Рами избрали капитаном отряда. После ужина у нас было открытие смены на Кострово Лесного. Вожатые еще раз выступили, было произнесено несколько речей и зажжен костер. После окончания праздничного вечера костер потушили, и в конце смены каждому был вручен вот такой вот пакетик, в котором лежал тот самый уголек из костра. Это действительно настоящий уголь, он пачкает руки. Вот, в общем-то, спустя время, уже осенью, я решила его достать, посмотреть. А еще при монтаже я только что поняла, что, кажется, я не снимала открытие смены, поэтому вы его не увидите. Благодарю за просмотр этого видео. Пересылайте его всем друзьям, всем тем, кто был на этой смене в Артеке, кто помнит этот день, кто помнит открытие смены. Делитесь, подписывайтесь, ставьте лайки, все дела. Я блогер, Узбек Блог. Всем пока!